Вихід в полон, це здача міста Маріуполь. Я ж приймав присягу на вірність українському народу. Похід в їдальню це був такий зомбі-марафон. Полон вбиває ребят. підвішували вниз головою. Саме на Зовсталь потрапили 15 квітня 2022 року. Поступило розпорядження 14 квітня, я не пам'ятаю в котрій годині. Ми знаходилися тоді на околицях міста Маріуполя от, і поступило всім підрозділам, всім частинам, 15-го числа як сказати так прибути на комбінат Азовсталь. Це не просто перехід був, це можна сказати так, що це був прорив. Тому що звідки з цієї частини міста, місця, ми, де ми знаходились, вона вже була відрізана від азовсалі, тобто, виходить, само місто було в, кільцю, в кільці, і ця частина міста була також вже в кільці. І цей. Переход, як би так сказати, що був проривок на Азовсталь. Місяць жаху. Ну, тому що Азовсталь це вже був останній можна сказати останній рубеж в цьому місці. І там вже діватися нікуди було. Ворог все більше і більше підтягував, що ворожої техніки, що особового складу. Також постійно працювала авіація, кораблі з Азовського моря також. І так сказати, що на... Так, знаходитись на такому маленькому клаптику, ну якщо брати саме все місто і чисто комбінат Азовсталь, то дуже важко, дуже страшно було. Був старший, був старший всіх підрозділів, і на його плечі впало командування всім маріупольським гарнізоном гарнізоном. Ось він, я не пам'ятаю, якого числа це незадовго до того, як почали вже виходити в полон. Він прийшов, сказав, що наша влада домовилась не ну, сама а через треті країни. Тоді, якщо не помиляюсь, виступала Турція грантом. Домовилися, що з 15, з 15 по 20 або 21 травня будуть, будемо виходити в полон. По групам, то за один день така кількість людей, котра була там, вийти, не зможе. От, цим буде доводитись, зазалегідь, хто, як, коли, в якій кількості буде виходити з азовсаля в полон з сторони агресора. З їжею також було дуже-дуже важко. Тобто, навіть на наш похід ми так бувало жартували з побратимами, що похід в їдальню це був такий зомбі-марафон. Ну, тому що давали тільки поїсти так, щоб триматися на ногах. Ну, ні більш ні менше. Умови також умови, де спали. Спали, більшість спала на полу. В коридорах, в кімнатах, які, в яких можна було тільки спати в кімнатах, було таке, що спали навіть в туалеті, яким не працював. От так більше спала на полу, були матраци, ну, їх було дуже замало. Тобто, там, кому десь попався матрас, ну, якщо це може назвати матрасом, ну, то на ньому там питалися якось вдвох, в трьох, щоб ну, якось більш-між. Більш-менш було всім комфортніше. Були спочатку, як заїхали, стояли двоспальні кроваті. Такі металеві, як е, в строковій службі знаходиться, ну, звичайні. Ну, не пам'ятаю, через день чи через два дні ці всі кроваті забрали. Як так сказати? Ну, Пасена був моральний перепрес такой, що в були оскорблені, униження. Прям заходить к нам туда, в самой Еленовке, заходить бить не били, это только было когда на допросах. Когда водили на допросах, уже на допросах были и побытия и все инше. А так всегда те, кто были инспектора, как их так называют, или жтуха, то вот постоянно был моральный пресс такой, что вот все время оскорбления, унижения. был этот момент, как сейчас помню, 26 декабря 2022 года. Вызвал меня зам начальника исправительной колонии. И вопрос у него был первый домой, хочешь или не хочешь. Ну, я такой, хочу, орю конечно, хочу. орю как и каждый из тех ребят, которые находятся здесь, конечно, хочу домой. Он говорит, ну, возможно, у тебя будет такая возможность до конца этого года. Вот, начал задавать вопросы где служил что как ну и потом вопрос его такой вроде бы нормально общение относительно нормальное было ну вот, и задал вопрос типа а что ты когда это все начиналось почему не выехал с мариуполя вот, ну говорит ваших же много выехало. я, ну, я же принимал присягу наверное, с украинскому народу и он сразу с нормального отношения перешел, не на нормальное отношение, позвал инспектора, говорит, все, забирайте его, разговаривать с ним больше не о чем. То же самое, как типа шмон, что как бы искать у нас ничего, у нас ничего нет, но все за определенное количество должны выбежать, ну, за определенное время, промежуток времени должны все быстренько выбежать. Вот если не успеваешь ну тут без разницы было успеваешь не успеваешь как бы ну во время даже того когда вы уже шли рукам ну, как рукоприкладство применение физической силы то есть те же самые дубинки резиновые вот, ногами руками ну что как ну в большей части были как бы из избивали резиновыми палками неопределенное количество приходилось сидеть на корточках или даже приседать по счету вот. присели снова на корточки потом стоять бывали вот это растяжки жабка как называется или, что просто руки ноги максимально на ширине плеч вот, ладошками наружу а не к стене и тоже как сказать неопределенное количество времени говорили все время вот такое что украины уже нет вот, морально давили, что у нас как бы средств информации никаких не было и как бы все время вот давило то что э, украины уже нет мы забрали уже то мы забрали то вот, часть отошла там польша вот, потом естественно оскорбление там Бендеровцы. намеки такие были, что, допустим, вот когда вызывали на допрос, там, давай рассказывай то, рассказывай это, но ну, вот, говоришь, ничего не знаешь, типа, ну, сейчас там, допустим, засунем резиновую палку туда-то, или там можем посадить на бутылку, как, типа, ваши ребята, типа, садят наших, ну, мы всегда отрицали то, что такого нет, ну, с нашей стороны, как бы. Вот. Ну, за запугивания были. С, там, где находился я, запугивания были очень часто к применению физического насильства. Но прям, прямого контакта не было. Находился электрошокер. Вот. В большинстве случаев просто запугивали. Ну, брали в руки, крутили, ходили рядом, нажимали. Бывало такое, что не сильно, но пару раз пощипали. Так вот, ну... Бывало, что на допросах предлагали, типа, хочешь связаться с родными? Ну, как бы, говоришь, ну, хотелось бы, но больше хочется вернуться домой, чем связаться. Потому что понимаешь, что когда, если тебе там что-то предлагают, такое, что связано с твоей семьей, то в любом случае что-то будет требовать взамен. <music> был момент такой, что, говорит, вот у них был камерный режим, вот, бывало такое, что, я не знаю, в связи с чем, или так посмотреть, кто сколько выдержит, что вот ребят подвешивали вниз головой. Вот, подвешивали, бывало, вот зайдут, проверят, нормально, ненормально. Ну, вот дышат, дышат, значит, пусть висит еще. Говорит, и они, а все остальные там сидят на корточках. Вот, и он вот говорил, что был один раз такой момент, что вот двоих подвесили, все остальные сидели на, на корточках, пришли. Вот. Одного проверили, дышит. Вот. Второго уже проверили, все спускай, это этот уже все уже холодный. Были обрезаны уши. Забивали до полусмерти, кого до полусмерти с тяжелыми телесными, вот, кого именно забивали до смерти. И просто за какие-то мелочи, то есть это мелочь такая, что кто-то повернул голову или кто-то поднял голову, потому что затекла шея или там болит спина или опустил руки потому что снова же затекли потому что я знал что дома ждет меня жена ждет наш сын мать отец как бы и остальные мои хорошие знакомые друзья вот и как бы вот эта вера в то что они тебя ждут то что они тебя любят то что они так как насколько мы знали ну, догадывались, что они знают, по крайней мере, что я живой и мои там, друзья живые, то вот эта вера в то, что они ждут, вот, она как бы не давала сломиться и упасть духом. Если не можешь ничего изменить, нужно искать плюсы. Ну, то есть, первый плюс это в том, что мы уже живы и здоровы. Это уже как бы. И вот так вот как-то вот сами себя друг, друг с другом с ребятами подбадривали и там анекдоты рассказывать, говорили, что мы ну, как бы выйдем, все будет хорошо, увидим семьи. Плохо было, когда было сколько там полгода, да, или шесть или семь месяцев не было ни одного обмена. Вот это вот уже пугало, если честно, потому что обмены прекратились, ничего не слышно, никто ничего не говорит. Вот это было страшно. А когда шли обмены, меняли, пусть даже там немного людей, там, ну они идут, это уже хорошо, то есть, естественно, очередь сокращается, и в любой момент, так вот и получилось, что вот, в любой момент, как в феврале месяце зашли, сказали, назвали фамилию, и мы поехали. Я зашел в туалет, слышу открывается калитка. Ну, если открывается калитка, это значит, кто-то или с инспекторов, или с администрацией заходит э, к нам на территорию и сейчас поднимутся наверх. Ну, сразу слышу, кричат всем наверх. Все наверх. Быстренько наверх. Забегаю, всех что построили, все развернутые, стоят, голова вниз, ну, такая, это стандартная была, как бы сказать, такая поза, что голова вниз, руки за спину. Вот. было три, Вроде бы три инспектора зашло. Сказали всем слушать внимательно свою фамилию. При названии фамилии называем имя отчество. Вот. Ну и так вот, прошлись они по списку, поназывали. Я услышал свою фамилию тоже. Вот. Список закончился. Они сказали через 20 минут, чтобы были все готовы на выход. Ну, кто-то так в шутку сказал, типа, домой. Он такой повернул, один из них повернулся, говорит, да, вы едете сегодня на обмен. Ну не верилось, потому что, ну, может это шутка юмора была, потому что ожидать от них, ну, домой, да, домой, а домой это, ну, может и не домой, могли увезти на территорию Российской Федерации, могли еще куда-нибудь увезти или поменять другое место. Вот и никто как бы не верил до последнего, пока уже мы не приехали. І к нам в не зайшо представитель гур і почав розмовляти нашою рідною мовою. Тоді вже всі, всі зрозуміли. Тільки тоді всі зрозуміли, що дійсно це був обмін. Ну, чесно, я ледве не втратила розум. Я ну, була не вдома. Я так тихенько підійшла до стінки, сповзла по стіночці. Я не повірила, ну я була дуже рада. Руки, ноги трусилися, я така вся на емоціях, не, не знала, на що робити, куди дзвонити, чи не дзвонити, що ну, чого чекати. тобто. І ну, мені сказали, що можливо, сьогодні ваш чоловік буде вдома, треба чекати. Ось і дуже довго проходив саме цей обмін. Ну зазвичай там в 16 й годині вже обмін проходить, а була було вже десь 20-та година, і ще чоловік не ну, не телефонував. І я дуже переживала, думала, ну можливо, обмін там зірвався, бо було таке не раз і ну дуже переживала, але потім вже після 10-ї, ближче до 11-ї він подзвонив. Подзвонили, також с СБУ, сказали, что ну перед звонком человека подзвонила сказала, что вашего человека обменяла, чекает звонок. Бывает все, бывает какой-то запах, звук, какая-то обстановка, вот полностью, как сказать так, как переносит тебя именно в те мом... в тот момент или в, во, время самих боевых действий, которые еще были, или даже вот ассоциации с самим пленом, вот какие-то вот запахи. Ну, вообще у меня, я так заметил, что вот весна, запахи весны уже полно, долго она на время еще будут ассоциироваться с тем, что произошло в 22 году. И с войной, и с пленом. Тяжело еще про это вспоминать и говорить, потому что там очень много еще наших ребят, вот, и просто из-за того, что ты понимаешь, что ты уже дома, они, они еще там. И понимаешь, что они еще там, и неизвестно, когда их поменяют, и неизвестно, когда они вернутся домой.